Всем привет! У меня вот такой вот фен. Завалялся, правда, лет 5 тому назад. У меня знакомый попросил им бампер погреть. И он, короче говоря, грел, когда снизу. Получилось так, что вода капнула капелькой прям туда. Чик! И он выключился. Я так думаю, спиралька там порвалась или что. А вот сейчас он мне понадобился. Я собираюсь этот салон себе обшивки картой дверей кожей хочу обтянуть. Сейчас надо разобрать, посмотреть, что с ним стало. Рукоятку снимаем первую, так как здесь вот этот шарнир. Вот, сейчас буду вот это половинить, я уже открутил. Погнали. Я крышки, пока ничего не видно. Блин, короткое видео снимаешь, вроде бы как не этот самый какого. Неинтересно. Длинное, у людей терпения не хватает все это дело просматривать до конца. Ладно, сейчас буду думать, как это дальше разбирается. Как я и думал, беда бедой. Вот она, спиралька здесь и оборвалась. Вот цепь разомкнулась. Так, что делать дальше, я сейчас буду думать. Если честно, я даже не знаю. Паять ее нет смысла, потому что она нагревается и также отпаяется. Ее нужно как-то намотать. Ее нужно как-то чуть-чуть растянуть и зацепить. Сейчас сделаем. Так, выяснилось, что спиралька, оказывается, в двух местах друг над другом порвалась. Говорят, что можно их купить отдельно. Ой, что я снимаю. Если это так, то надо купить и перезажать. Я не знаю, может быть, на сегодня ее попробовать растянуть, сделать потоньше. Ну вот, укоротил я его вот настолько, получается. Намотал заново чуть-чуть под натяжкой. Вот сюда он теперь не доходит. Ну а так все соединено. Сейчас буду собирать, проверять. Ну все, спираль собрали. Все хорошо. Потом, да? Да, только вот у нас моторчик туго вращается, не осиливает. Но он дергается, значит делаем. Давай. Все разработали, моторчик вращается, спираль нагревается. Сейчас будем собирать. В общем, собрали, покрутился он, вентилятор опять тугой стал. Сняли, стали разрабатывать. Диодик сломался. Вот тут отпаялся он. Теперь надо найти вот такой диод и припаять его. Поэтому пока остановился ремонт. Друзья, мне здорово повезло с соседом, электронщиком. У него все оказалось. Фен работает. Все греется. Так что я доволен. Угу. Ну, поменял диод тебе только. Да. Повезло с электронщиком соседом. Ну да, диод. Ну и где я бы нашел сейчас диод? Диоды, да. Ну, зато